Привет! А можно с тобой, ну, не только познакомиться? Меня зовут Виталик, а тебя? Ну, честно говоря, у меня даже вариантов нет. Я люблю, чтобы меня называли Лилит. А я люблю, чтобы меня называли Мачо или Супермен. Ну, а все называют Виталика. Ты ничего не понимаешь, я готическая девушка. Я готическая? Я имею в виду, что я девушка год. Да что ты знаешь про готическую культуру? Да что я не знаю про культуру? Да я про культуру знаю все. Культура это не а уступать бабушкам место в маршрутке. Ну, слухай, давай лучше якось встретимся, посидим, выпьем минеральную воды. Нет, Виталик, не получится. С девушкой-годкой может встречаться только год. Та что, это получается, что с продавщицей може уже встречаться только продавец? ну. Ну а что, надо, чтобы быть вашим готом? Нужно быть полностью разочарованным в жизни. Что, серьезно? Угу. Так, це что? Получается, я полз год неготов? у меня внучка это годка. Знаю, но и еще. Так вот, они начинают откладывать деньги на похороны с 15 лет. О. Ребята, привет, это Виталик. Здрасте. Он тоже разочаровался в жизни. Ну, потому что меня не любит Наташа. Так убей себя. Вот что за себя, а не ее. Потому что этот мир не достоин того, чтобы в нем жить. Мы все ненавидим жизнь и ждем, когда она закончится. Ладно, Виталик, садись. Ну, а что мы будем рубить? Ничего. Готы просто сидят и думают о четности бытия. А, то есть сидят и тупят. Ну, все я могу. <звук> Класс. <звук> а давайте поиграем в крокодила. Это как? Ну, я буду показывать, а вы будете угадывать, что я показываю. Давай. Вот что это? Смерть. Безісходність. Очайні. Діжі, ви що мультики взагалі не дивитись що? Це чебурашка. Капець. Хоча б варіанти слон, качок. Де? Ну, з вами весело капець. І ось, Богдані. Останній елемент. Це Пура, Давай, Макит, рушь А что ты думаешь, сработает? Вы, не Это же не дискотека 70-х. По-другому на концерт Мерлина Мэнсона просто не пустят. А как правильно? Вот так? Как мороженое лежишь. <мазать> Виталик, шу! Тебе нужно сменить стиль. Тебе нужна одежда, татуха, и пирсинг. А давай тебе сделаем колечко пупке. А давайте мы не вставим 10 колечек через весь живот. Зачем тебе столько? Ну, а повесим шторку. Я познакомлюсь с тюлочкой, так шторку отодвигаю. А там привет. Мы называем звать Виталик. Ладно, ребята, давайте подберем Виталику одежду. Виталик, успокойся. Веди себя как нормальный город. Да, да, я извиняюсь. Может, я хоть поговорим про что О чем? Меня в этом мире никто не понимает. А меня никто не любит. В этом мире я никому не нужен. Всем на меня наплевать. А мне в магазине никогда сдачу не дают. Что, знаете, я кубинец. Пошло, безвкусно. Огурец. Что, <связывая> я ж думал, что мы в слова начали играть. не на огурец. <связывая> вот, ребята, ваше мороженое. Меняюсь. а вот ты что, тоже мороженое едят? А почему бы и нет? Не, ну просто оно такое яркое, а вы такие мрачные. Виталик прав. Мы должны ненавидеть мир и все его краски. Нам нельзя есть мороженое. Давайте сюда. Ну все, 20 гривень пропало. Теперь и я ненавижу этот мир. Ой, Ивыниевна, вчера опять себе вены порезала. И что? Приехала спо скорая, спасли, успели, молодцы. Слушай, Слухай, если тебе нравится тот доктор со скорой помощи, ты ему так и скажи. А резать вены себе только для того, чтобы он приехал и тебя это перевязал, это тупо, Богдану. И что ты не понимаешь ее, Эдина? Любовь. Любовь это всегда боль. Тогда. Ребята, да. <Стургий> да. Предлагаю назвать нашу группу Металлопрокат. Жестко. И запоминающийся. А я предлагаю песни из Ада. Легко и просто. Я извиняюсь, откуда песни? Из Ада. А, ну потому что мы не такое уже послышались. А я предлагаю назвать группу Виталика. Просто и красиво. Виталий, ты не понимаешь, наша музыка должна нести такие эмоции, чтобы люди захотели умереть. Ну, а так пока вы играли, то я и так чуть не умер. Видите, мы на правильном пути, раз уж человек захотел уйти из жизни. Я один раз поссорился с мамой и решил уйти из жизни. Я съел четыре упаковки активированного угля, но у меня якусь скачал. Точно. Виталька молодец, дал нам хорошую идею. Давайте напьемся снотворного и вместе умрем. Нет, давайте лучше напьемся слабительного и умрем так, что и в газетах напишут, и по телевизору покажут. Нет, нам все вместе нужно броситься под поезд. Да, конечно. В мене кроссовки новые. Не дай бог все разреже, я а мне мама их только купила. Ребята, у меня лучшая идея. Давайте выберемся на крышу и сбросимся, взявшись за руки. Класс. Только это дело серьезное. Мне надо посоветоваться с мамой. Алло, ма, привет. Скажи, а можно я с мальчиками сброшусь с крыши? <режит> да, взрослые есть. У дед чисто. <режит> Хорошо, спасибо, давай. Разрешила. <режит> <режит> Все нормально. Только это, давайте кто-то все это снимет на телефон, чтобы я вечером маме показал. Да, и чур крышу выбираю я. Ну что, все готовы? Да! Давайте закончим это вместе и сразу. А где Виталик? Да. <связь> Виталий, да ты красавец! Мы прыгнули и живы остались! Да ладно. Слушайте, ты если захочется еще раз покончить с собой, то обращайтесь. <связь> а а давайте, раз. <связь> <связь> э -э Лилит. Я в тебя давно хотел спросить, а ага, ты сексом занимаешься? Нет, мы полностью разочарованы в жизни. Ну так давай, будешь во время этого плакать и еще больше. А ты слышал? Вчера на переезде панду поездом сбил. О. Слышал? Это ведь моя любимая группа. Проходим, проходим, не стесняемся. Мама, привет. Як це називається. Так, мама, вся ця одежда, це одеждання моєї душі. А це Ліліт. Вона моя герл. І ми будемо жити вместе. ясно? Я не про одежду, не про гірло. Я спрашиваю, як ти мог пойти гулять і не поубирать у себе в а, Ну, Мама, тут в житті немає ніякого смисла, а в тим більше. Так. Обето ми з тобою потом поговоримо. Скажіть, чим ви собираєтесь займатися з моїм сином? Ми будемо любити друг друга. А когда любовь станет невыносимой, мы пойдем в ванную и перережем себе вены. Когда я была молодой, и наша с парнем любовь становилась невыносимой, мы тоже ходили в ванну, но занимались там совершенно другим. Значит так, в этом доме я запрещаю говорить всякую ерунду. Ясно? Кажи ясно, тому що я чувствуюся вся така нічнаця, що тобі умирать не захочеться. Лільيت, іди до мої. Віталію 31 рік, і он очень легко піддається під дурне вплияння. Так буде лучи. Ну, якщо ти вдруг дух захотиш дето повіситься, дзвони. Я знаю один дедічний клуб, там будеш нативно повісити. <гаду> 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 так ну, ну мало бать, щоб... <гаду> ти наказан. Не <гаду> різач! Якщо хочеш щось сильно порізати, іди на кухню. Поріж цибулю, капусту, картошку на борщ. <гаду> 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 Не, ну, в принципі, правильно. В углу краще стоять ситим, чи б голодні? Віталік! Шу? Сходи в жек і узнай, чому у нас нет води. А куди можна сходить і узнать, почему у мене нет тілочки? Поки у нас нет води, никакой тілочки. Ты ж грязный, як шахтю. Ні, ну мама, ну а що ти хотіла? Я вчора весь день не грав в войнушки. Ми з пацанами цілий день окопи рили. Ти оприділись. Ілі окопи, ілі тьолочки. Так, мама, войнушки не трогай. Це святує. Віталік, ти з п'яти літ іграєш в войнушки. Не стидно? Тобі вже тридцять один год. Зато я за це время прийшов путь від солдата до генерала. Ясно? А не кожен може цим похвастатися в моєму будинку. Кругом раз, два, тани все суби. гарячої? или Блин. Мама! А у нас якої води нема? Холодної или гарячої? Віталік, ти що, ізиваєшся над мамою? В нашому домі взагалі гарячої води нема. Я ж тобі в ванну воду в кастрюльками ношу. Я знаю. Я просто а, забув а, м... варіський. Не забув варіський. Давай, крутий, крутий, швидший Євген, ну, що ти як дохла муха. Зараз сядемо в бук, фільм не декачається. Давай. Ну його в баню, підемо вдома зарядимо. Там дорого, крути. Крути, Евгенийов, на крути. <плеслышленный> Сумасшедшая женщина. У нас нет холодной воды. Какая улица? Ну, красивая, широкая. Я понимаю, а название улицы какое? А, ну, так что же вы сразу не сказали? ты мне голову. Улица Тусузова. Кутузова? Да, да. А дом какой? Ну, там все ся... на стене сбоку надпись «Цой жив». Ну, а номер дома какой? Блин. <smoking> <Schutz> <barriers Really>? <Britney> да шутка, шутка. 10 Б. <prompt> да, действительно, у вас нет воды. Разрыв на трассе. Спасибо. Теперь все ясно. Це вам. Мама! Да, нема води. Разрыв на трассе. А когда будет? Кто? Вода! А, Так подожди, ти не сказала узнать, куда буде вода. Ти сказала узнать, по чому немає. Іди к директору Жека і спроси, кода буде вода. Капець, мама, ти як всі тюлочки, сама не знаєш, що ти хочеш. директор Жека. Жека, вот если ты директор, то скажи мне, пожалуйста, когда в моем доме опять будет вода? Войдите в мое положение. У меня нету ни денег, ни людей. Не, ну вы войдите и в мое положение. У меня вообще нема воды. Как мне теперь цеплять тюлечку? Я что, должен это делать грязным? Извините, ничем помочь не могу. У вас возле дома разрыв? Если хотите, чините сами. Зашибись. Я не понял. Я в этой стране шу. Все должен делать сам. Ты что ты такие робишь, а? Ты платежку видела? Мы столько бабла сейчас выкидываем на уборку придомовой территории, что за раз мусор можем прямо в окно выкидывать. Так, вроде где-то тут. муж за и окуп будет, чтобы вынужки играть. Так, вот так. Вот что значит. Клей, тримотка, скотча, клеюнка и пластилин. Всё, вот так будет. Разрыв где-то здесь. Угу. Молодой человек, это вы вырыли эту канаву? Сколько раз сказать? Это не канава, это окоп. А кто вырыл? Военная Здесь проходит газопровод, а вы его повредили. Вы понимаете, что это означает? А вы понимаете, что в любой момент армия из соседнего двора может на нас напасть. А мы не готовы. Какая армия? Уже два часа перекрыта транспортировка газа в Европу. Не знаю. Вообще никаких проблем не бачу. У нас как раз переговоры с партнерами, они срываются. Как мы объясним это партнерам из «Промгаза»? Так, я не понял. Я шо, в этой стране всю должен делать сам? Ладно, поехали. Руку давай. Опаздывают. Потому что нечего сказать. Мне кажется, мы их приезжали к стенке. А это кто? -то? Не знаю, они здесь каждый день меняются. Так, э -э, здрасте. В меня очень мало времени, поэтому давайте казить, что треба. Ого, это покруче всех остальных. Будет? Mm -hmm. Мы хотим по 500 долларов за кубометр газа. Сколько? Нет, это дуже дорого. Дорого? Ну тогда мы вам его не продадим. Ну и пока. <реш> Ого, какой крутой мужик! А? Подождите, мы готовы выслушать встречное предложение. Не научу ну, вы занять. Вы сами не знаете, хотите вы продавать чини. У нас тут между прочим серьезные переговоры. А вы... О! Прикольная штука. Какие ваши предложения? Мы предлагаем 200 долларов за кубом. 200 долларов это мало. Ну, я нас и это очень дорого. Поймите, это не конкурентное предложение. О, зато мы будем платить вовремя и не будем воровать. Ну хорошо, а, а если 400? Тогда мы будем вовремя платить, и, но ну, и воровать тоже будем. Мы продавать не будем. А я могу задержать дыхание на три минуты. Простите, но... У нас серьезный переговор. А вы всякую хинею несете. Ну как человек может задержать дыхание на три минуты? Ну максимум на две. И то не каждый. Спорим? Разбей! Засекай! Я вижу языком до носа достать. Там на шестой странице вообще чулочка. А ну что, переговоры прошли очень сложно, но мы... Я рад, что мы достигли компромисса и э, пришли к соглашению. Да, вот себе я еще добавлю, что... Переговори пройшли дуже і Потім ми поїхали в сауну з тілочками. Ну, правда, один наш партнер трохи випив і борщі це сильно рухалася. Ну, а так, в принципі, все пройшло нормально. Скажіть, а ціни на газ в Какая на буде Ну, откуда ми знаємо? Ну, що ви починаєте вже? Олег Олегович? На переезде в панду поездом сбила. Я и так знаю, что операция провалена. Эта кодовая фраза уже не актуальна. Начинайте операцию на переправе коня. Поменяли. Мама Віталік, воду дали. <ріху> ну понятне, діло. <ріху> Но буде ще й гаст не поняла у нас у всій <ріху> <ріху> Віталік! Спасибо вам огромное. Мы даже не представляли, как вам удалось достичь Таких необходимых нам соглашений. Ну, мы Я вам скажу, что с тюлочком и договариваться сложнее. В знак признательности мы хотим вам вручить пост министра ЖКХ, дачу в конче заспи, ну и служебный Мерседес. Ага, сейчас. Спасибо, не надо. Віталік, подумай, що ти робиш? Мама, сама подумай. Ти знаєш сколько бензина жре Mercedes. Нам придется всю квартиру продать. Ну, на що нам ця головна. боль? А постміністра ЖКХ тут взагалі всю понятно. Одне кидало на ровному місці. Так що спасибо, не ну, треба. вам. Вы что, вообще за луха держите? Вы думаете, в меня нос забитый, я ничего не чую? Вы не краской пахнет. Наверное, только напечатали и принесли сюда? Так, не надо наглеть, дебет. Шу. Ти опять жестоко налажав. Просто я не продаюся. Тимболі за нарисованные дім. Так, вода є. Да. Я Я думаю, що тілочки, вони як вода. От є холодні. А есть горячие. И если холоднее есть всегда, то с горячими, конечно, бывает перебой.